Пресс-служба добровольческого корпуса ⁇ корпус, Правый сектор ⁇ Мы изучаем застретиться с чудовой меды на Аминадее ⁇ капеллан ⁇ и засновную книгу ⁇ Дедячего молодого Пелета Давайте я сразу скажу, что правый сектор для меня, как и для многих жителей Донбасса, совсем недавно, еще полтора года назад был туда. И я должен публично извиниться, потому что когда я первый раз услышал от моего друга, священника, что он говорит, я знаю людей из правого сектора, я тогда не видел никого. Это люди, которых я знаю, это люди чести, это люди совести. Я был шокирован абсолютно. И сегодня, когда я уже знаком со многими ребятами из правого сектора, я могу подтвердить эти слова. Спасибо, что вы между нами и врагами нашими, между нашими детьми, между нашими приютами, детскими домами между людьми которые пришли сооруж и на это наш детский реабилитационный центр это крупнейший детский реабилитационный центр бывшего советского союза мы уже 18 лет работаем с беспризорными детьми через наш проект прошло больше трех с половиной тысяч детей самых сложной в социальной категории. Первое поколение этих детей – это были дети-наркоманы, это были дети-бандиты из подвалов, канализационных люков, червяков. И это большая длинная история, слава Богу, со многими очень добрыми и интересными результатами. Нам удалось повлиять на судьбу очень многих ребят, вытащить их из криминала, из наркотиков, из безпризорной жизни. И многие из них стали нашими приемными людьми. помогает когда мы начинали нашу работу, у нас не было ровно никакой поддержки. Со стороны государства это была просто издевка, а не помощь. Но позже начался выстраиваться какой-то такой, ну, структура помощи. Мы благодарны руководству Мариуполя, которая, увидев результаты, вышла навстречу и стала помогать нам, по крайней мере, оплата коммунальных платежей. Мы также смогли построить с разными социальными службами эффективно работающую модель. Хотя это был сложный процесс, было много претензий, непониманий, мы много ссорились с разными соцслужбами, но в целом смогли разгрести все завалы и построить работающую модель реабилитации тяжелых подростков. Я не знаю. одна из проблем в обществе. Я как-то попал в... был в Америке в семье, в которой вот такой как социальный сервис для пожилых людей, да? Uh -huh. Ну, конечно, это просто. И у нас, увы, увы ситуация немножко иная. Поэтому стараемся как-то. Так, у вас у каждого своя комнатка? Нет, здесь. Не а, Ну, с начала войны, с первых дней мы активным образом стали делать все, чтобы защитить наш город от, от возвращения войны. Поначалу, когда город был захвачен ДНР, мы тут же попали в передряги, чуд Чудом не убили э, моих сотрудников. В центре города был разбит с криками бейтендеровцев на меня, на русскоговорящего священника, накинулись с дубинками стран, под в город люди, чудо чудом убили моих сотрудников. Это был пистолет, представленный голове, это была стрельба. К одному из моих пацанов это была стрельба по нашей машине, битами разбили машину, пытались перевернуть. Чу, погоня была 4 километра со стрельбой. Это большое чудо, что все остались живы. Буквально за день до этого убили людей в Харькове, на митинге перед этим за два дня в Донецке. То есть мы вполне оценили прелести, в кавычках, ДНР. Мы увидели, как бандиты захватили наш город, криминальные авторитеты объявили себя мэрами, начали крушить, грабить. И, конечно, с первого же дня мы стали делать все, чтобы город мог освободиться. Мы В то время это было непросто, но мы с первого дня помогали солдатам на... вокруг города, стоявшим у нас в гвардии. И как могли поддерживали ребят, это было достаточно для нас рискованным мероприятием. С первых же дней я давал очень жесткие интервью по поводу, моя оценка того, что такое ДНР, была весьма жесткой. Просто повторю фразу, напомню, что это было сказано в момент оккупации города ДНР. Я говорил, это не русские люди, я русский человек, я представитель русской культуры. Мой отец из-под Питера, мамка из-под Питера, батя из-под Курска. Я русский, а те, кто ни в чем не повинных людей, накидываются как свиньи. Они не русские, это негодяи и ублюдки, они не имеют национальности. Я представитель русской культуры, они нет. И, конечно, они сильно нервничали, конечно, посыпались угрозы. Когда их выгнали из города, у нас был праздник, мы радовались со слезами. Но когда война опять вернулась, в городу, мы стали рыть окопы строить, блендажи как могли все блокпосты, и, и делали все, чтобы поддерживать солдат. Некоторые наши воспитанники пошли воевать добровольцами, а я проводился в Капилана. Никогда не думал, что спустя десятки лет после того, как я ушел из советской еще армии, мне придется одеть военную форму, капелланскую форму, и оказаться в окопке. 1 сентября 15 километров до русского мира. Детки, бантики, флажки, песни. Первый класс. 2 километра до русского мира. Вот эта школа. Мы зашли, разбитая, все внутри там валяется. На доске написали 2 км до русского мира. Солдат еще автомат свой повесил. И, и третий кадр мы сделали в Широкино. Чтобы этот кадр сделать, Олег пополз с фотоаппаратом по пластуски. Потом замер, разворачивается назад, ползет, и пастор не могу. Альберт взял, выскочил, начал фоткать. Я кричу, назад бегу. Но он, вообще вот так вышел. Но там сетка, и оно как бы фокус бывал. Потом я пополз, третья попытка подполз. Знаешь, вдохнул, говорю, господи, помилуй. сказал, стал быстро назад, жуть вообще. и написали 0 километров, то есть уже на их территории школа абсолютно уходила, она просто все уничтожено. Ну тогда стреляли, там снайпер был. Там снайперы, да, гуляли. ничего нет плохого в том, чтобы быть солдатом. Однажды Киану Креститель, да, подошел, подошли воины, спросили, что нам делать. И он не сказал им, бросьте оружие и станьте пацифистом. Но он дал им четкие указания. Не обижайте людей, Довольтесь, довольствуйтесь своими жалобами, то есть не кратки, не насилуйте, не оставайтесь людьми. То, что мы говорим солдатам, да, солдат это священный дух. защищать свою землю от врага, это, это нормально. К сожалению, в этом мире есть зло, и зло должно быть останавливать. Но в Завете, в наших библиях написано, что начальствующий власть, это Божий слуга, который носит меч, Меч – это не, не ремешок, это ничем нельзя там, похлопать по плотке, по, по, да, это меч. можно не напрасно носить меч, чтобы наказывать делающего зло, Чтобы останавливать злодея, власть должна иметь силу. Защищать свою страну, защищать свои города от негодяев, от бандитов или от э, иностранного поколения – это священный христианский долг другой вопрос, что и то, о чем мы говорим, солдаты, что мы должны остаться людьми на войне. Мы не можем превратиться в зверей. Если мы будем отвечать просто злом на зло, если мы будем в ответ издеваться над ними, то они издеваются над нашими, мы в ответ. Если мы будем унижать их, если мы будем да, просто насиловать, грабить, то мы не лучше, чем они. И тогда Бог не будет на нашей стороне. Мы говорим и умоляем солдат, как капелланы, как священники, остаться людьми посреди самого страшного явления в истории посреди войны. Вы занимаетесь Я вот, Я могу гордиться своим городом, потому что город опьянен пропагандистской ложью. И поверивший в идеи сепаратистов, достаточно быстро стал приходить в себя. Мариуполь а, поначалу просто... Ну, люди, люди поддаются влиянию СМИ. К сожалению, мы, есть такой богословский термин, человек это социальное существо. Человек легко поддается влиянию окружения. И действительно, город был заморочен идеями а, спас, спасения России от России, которая для НДР и так далее. Многие люди не веровали в это. Я не был среди этого числа изначально, но многие люди верили. И я горжусь тем, что город начал приходить Ну, во-первых, люди, я называю это прививкой от ДНР, да, когда люди увидели бандитов и то, что они вытворяли в город, когда они 9 мая пошли на попытку захвата городского управления милиции и стали убивать пацанов, офицеров, солдат, когда они начали штурмовать воинскую часть мэрию города спалили банки, ракеты, когда наркоманы захватили мэрию, мы достаточно быстро люди стали приходить сюда. У меня немало знакомых, кто симпатизировал ДНР, но потом, встряхнувшись, протерев глаза, наведя немножко резкость, сказал, нет, нет, мы не хотим это здесь видеть. Поэтому город в целом поднялся. Есть немало общественных организаций, которые, проявили активности, митинги в поддержку Украины, и акции, и окопы, и траншеи, и волонтерство, и самооборона, в которую пошли и мои сыновья, и наши воспитанники пошли в самооборону города, а потом некоторые пошли добровольцами на фронт. То есть город очнулся и поднялся на защиту. Конечно, в этом плане я говорю, безусловно, это не касается всех. Есть немалый процент людей, кто тихоря там мечтают о том, чтобы власть ДНР пришла, но с каждым днем не все меньше аргументов, потому что по соседству с нами территории, захваченные в кавычках миром, мы прекрасно видим и информированы о том, что там происходит. Вот это все, за белым забором их территория, уже ДНР. Временно. Вот так вот, да? Да. Среди ваших приемов, помогает все, на, все наши детвора, все наши детские дома они активнейшим образом задействованы в поддержке украинской армии, начиная с первых дней. Я могу гордиться тем, что в первый день, когда а, с Мариупольца поехали рыть оков, с полумиллионного города всего лишь 70 человек приехало в первый день рыть пол, что В городе была паника, никто не верил, что город может устоять. Большинство людей просто пыталось убежать. Мы Но ночью выслали женщин и детей и 70 человек приехали рыть окопы на передовой из полумиллиона оборот. Так вот я до конца своих дней буду гордиться тем фактом, что 40 из них были мои сыновья, сыновья моих друзей и мои друзья. Вот, больше половины. И, конечно, это выглядело сумасшествием, но наши воспитанники весь этот год плели маскировочные сети, делали специальные печки для бойцов, которые помогали ребятам просто выживать в 20-градусный мороз в окопах. Теплые, теплые, напитки, разогреть консерву. Мы отвезли бесчисленное количество продуктов, помощи какой-то для солдат. Надо сказать, что что-то получилось взаимно. Я называю это круговорот добра в природе. Очень часто было так, что мы пакуем что-то для солдат на передовую от наших детских домов. И в этот момент подъезжают солдаты и говорят, ребята, у нас там чуть-чуть есть лишка картошки. Вот только что мне позвонили, говорят, есть немножко лишней картошки, мы завезем к вам в детский дом. У меня 32 приемных ребенка за эти годы и трое биологических. Мы всех называем родные, мы избегаем термина родные и приемные. За родными все являются, но есть три биологических и 32 приемных. В основном это бывшие беспризорные дети, дети улиц, подвалов, черноков, канализационных люков. И они классные, они классные. На вопрос, как вы справляетесь, ответ всегда «не справляюсь». На вопрос, как вы успеваете, ответ «не успеваю». На как у вас получается, ответ «не получается». Моя ситуация ненормальная, неправильная. Никому не нужно усыновлять 32 ребенка. Это ненормально. Не Просто у нас отдельная история. Я директор крупнейшего детского репцентра в бывшем СССР на беспризорность. У этих ребят других шансов не было, не было других вариантов. Поэтому я ни в коем случае, мы не призываем никого брать 30 детей приемных или 10-15. Мы говорим, если можете, возьмите одного. Если можете взять двоих, пожалуйста, сделайте. Но мы мотивируем людей всегда.